Умеет красиво рисовать, будет участвовать в конкурсах с мольбертами. Вторая мы будем рисовать рисуночки на асфальте, посвященные Украине, миру. И третья будем исполнять украинские песни. Те, кто рисует Есть у нас на мольбертах, с вами можем... можем... будет пихать. Где да. да. ну, что... ты, будешь имеешь... да. да. можете... да. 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 рисовать? Ой, ну, нет, Может, у нас как черные, да, там у нас еще Да. Класс. Да? Как

о, молодец! Как тебя зовут? Лера. Лера? Да. Этим рисунком я хотела бы вырасти, выразить, как бы я насколько люблю Украину, насколько я поддерживаю ее, насколько сильно я бы хотела передать свою любовь к Украине, словами, рисунком. И хотела бы показать, что Украина в моем сердце, и никогда не передам свою родину. Ой, загаєм. Ходім, хоро зелененьким, та вороди чиненька, великочененький. Мені тринадцяте минало я пас ягнята за селом. Що то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Якщо не малюєш нам, да, цукерочки тримає. Повне окраїна, Хотів би він літати так, як вертоліт літає. Маки червоні знов розцвітають, дідів бережуть. Здесь, здесь, здесь. В роли жюри будем все присутствующие. Показываем рисунок, аплодисмент. Чей рисунок больше всего соберет аплодисментов, тот получает наш главный приз вот этого большого зайца. Аплодисменты! Следующий. Наверное, дивсия нам. Ну, красиво. Спасибо. Спасибо. Моя краина Украина. Давайте посмотрим. <плодиспроизм> так, наверное, одной Поднимай повыше. Что? <сह> <сह> что? <сह> Итак, финал у нас выходит. Да, да, Участник номер один. Да. Участница номер два. И да. участница номер три. Да. Номер три. Да. Кто наибольше всех набирает аплодисментов, громко, лучше, лучше. А первый приз. Поднимай! Давай. Спасибо, что вас защищаете, чтобы спим спокойно. Кто тебе помогал? Мама. Мама помогала? Ну, давай спросим у мамы. Как вас зовут? Ирина. Ирина. Как себя чувствуют победительницы? Очень приятно. Этого? Нет, не ожидали. Ну старались. Старались. Вот вы нарисовали... Хлопченко это девчонка. Да. Это написала выступление, что моя краина – Украина. Мы являемся семьей патриотов вот, и всегда поддерживаем все акции, связанные с Украиной, с защитой, с мирным небом и в таком же духе воспитываем нашу дочь.